Пифагор. 10 афоризмов и высказываний. Жизнь подобна зрелищу. В ней часто весьма дурные люди занимают наилучшие места. Просыпаясь утром, спроси себя, что я должен сделать. Вечером, прежде чем заснуть, что я сделал? Если можешь быть орлом, не стремись стать первым среди галок. Статую красит вид, а человека – деяние. Друзей не сделай врагами, а врагов постарайся сделать друзьями. Не давай полной воли своему воображению. Оно произведет чудовищ. Все сущее есть число. Миром правят цифры. Не гоняйся за счастьем, оно всегда находится в тебе самом. Пьянство есть упражнение в безумстве. Есть три реальных угрозы человечеству. Материализм ученых, невежество священников и хаос демократии. Если вам понравилось это видео, то поставьте лайк. А если вы знаете другие афоризмы великого древнегреческого философа и ученого Пифагора, то напишите их в комментариях. Подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание и до новых встреч!